Данное видео не является автором, который воровал у других мифов. Он сам придумал. Так что приятного просмотра. Миф называется Перт Перт. Он обитает только на бейс 01. Нужно поставить тотем и рядом 2 факела и сверху 1 свечку, а посередине чикена добавить ему кровь и снизу кровь. И нужно подождать 5 минут, а если не получится, то нужно 10 минут. И тогда он появится, и он достанет Руди, и что-то будет с ним делать внутри. И дальше он будет тоже с вами вот так вот делать, но только уже на секунду вылетит игра. И шрифт поменяется. Но если это не сработает, то ничего не будет. Спасибо за просмотр и всем пока.